Здравствуйте. Добро пожаловать на обзор Ford Taurus SHO 2010 года 4 на 4 Клюсная формула Объем двигателя 3,5 литра V6 Вес 1 тонна 971 килограмм тип Ford, хромированная окантовка решетка радиатора, хромированная окантовка эмблемы, очень красивый дизайн. Мне вот эта машина очень нравится. И очень, очень машина очень резвая вот такие вот Диски пятиспицевые, пензобак, окантовка окон, логотип окантовка фар и окантовка эмблемы, логотип ZHO, логотип два выходных патрубка. Также сюда можно установить камеру заднего вида. Третий стоп сигнал. Обогреваемое заднее стекло. Очень, как уже сказал, красивый, очень, очень ужасный изжа дизайн. Который мне очень нравится. И ну сейчас такого дизайна И встретишь не в каждой машине. Мультифункциональный руль, навигация, климат контроль, автоматическая коробка передач, люк, антенна. Очень красивая панны приборов у этой машины. Бардачок также есть. Есть куда положить руку из-за устала в дороге. бензобак. Спойлер. Спасибо за просмотр. Также подписывайтесь на мой канал и увидимся в другом обзоре.